Что же всем привет, с вами всегда я и сегодня мы с вами отправимся на забружку. На этой заброшке есть очень много различных слухи. Итак, ця заброшка находится у меня в селі, либо місті, як сказала короче. В цій забрушке происходит очень много мистических вещей. Например, чоловік человек работал туда охранником, но потом он просто неожиданно исчез. Говорит, что там обитают всякие призраки и всякая другая мистика. Поэтому я и отправлю сюда, чтобы выяснить, что там происходит. Ну и вот, я наконец-то сюда пришел. Вот такая вот у нас заброшенная школа получается. Вот так вот она выглядит. Тут есть какой-то странный потолок. Вот он чуть-чуть поломанный у нас. Также я буду устанавливать туда всякие камеры, через какие буду следить за всем происходящим. Э, чего? Э, тут какой-то шприц. Ну да ладно. Давайте поднимемся на потолок. Мне сейчас надо туда запрыгнуть. Я туда поднялся, и вот моя рабочая миссия. Я буду наблюдать за всякими камерами и всем происходящим. Так, ну что же, все. Получается, после этого мне сейчас надо идти до дома. И что же, я буду дожидаться, получается, ночь. Так, ну что же, я уже пришел сюда. Тут довольно-таки темно, и мне, по сути, сейчас надо встановить несколько камер. И да, первую камеру я встановлю вот тут а, в угол. Таким образом, и включаем. Вот так. Теперь у нас включилась камера. Так, ну что же, другую камеру мы также включаем вот тут. При камеры у нас будет тут. Также не забываем про камеру о, нашего забора, чтобы если какое-то существо доберется почти что до школы, мы могли это также зафиксировать. Ну что же, давайте включим камеры, подаемся, че будут они у нас работать, либо нет. Так, первая камера вроде бы работает. Другая тоже отлично работает. Так, третья у нас, ну как бы нормально тоже. И остальная четвертая просто прекрасно. И давайте что ли дружить пока ничего не произойдет. А? Что за звук? Я будто бы слышу, не значит что-то повалилось. Тут что ли повалился какой-то стол. Странно, мне сейчас надо его разобрать. Так, ну вроде бы я цейсту уже разобрал разбаркидирую и вот. Ну, я считаю, что нам надо сейчас подавить заднюю часть всей заброшенной школы. Я вижу какой-то электрощиток и какие-то Тут, наверное, тупые вышли ли колоды эти. Еще, наверное, электрощиток для энергии был. Кое тут уже не мое, конечно. Я сейчас подавлю за камерами, может быть, что-то увижу. вроде все нормально. Тут тоже. Вот бы ничего не мое. Так, и сейчас нам надо подавить на эту камеру также. Чего это еще такое? А? Странно, тут какая-то типа сущность была. Вы тоже запасли? Это довольно странно. Давайте подаемся еще камеру. Чего? Че это было? Что это было только что? Я не понял. Что со мной произошло? Будто бы сейчас стул двигался, будто бы в него кто-то вселился, со странно. А на этом заканчивается первый серий. Надеюсь, что вы уже поставили лайк и подписались на канал. Ну что же, всем пока!